Сьогодні столиця дізналася, чи задоволені кияни продуктами харчування, які купують щодня у магазинах та на ринках. У нашій країні, в принципі, понявши говорять, все діляться через одне місце. І устраювають уровень питання, продукти, цена на продукти, качество продуктів. Або також імені лакова ясне. продукты, потому что они как бы не соответствуют нашему ГОСТу, а у нас мясо Польша, ну, прям, наш а рынок украинского есть. мяса, нашего настоящего мяса задавлен на данный момент. Вот, допустим, там взять молочные продукты, хотя молочные всегда вызывают, вызывают целый ряд вопросов. Например? Например, происхождение. Насколько они действительно соответствуют тому, что это натуральный продукт. Ну, я думаю, средний, где-то на 4. Да, из пяти баллов. Ну, то есть в принципе достаточно нормально. Да, а, ну а как вот вы пришли к такому? Ну как он сказал? Ну это наш товар, во-первых, вкус и ничего. А вообще-то я, ребята, не переборщик, Поэтому так, мне кажется, все хорошо. Почему так? Ну, я думаю, государство виновато. Должно как-то влиять на это, на цены, на все. Вот, в основном это государство виновато, потому что питание должно быть дешевле. Скажите, пожалуйста, как вы можете оценить уровень продуктов питания, которые вы потребляете? Отлично, просто. А, то есть вы только хорошие продукты питания? Да. Покупаете. А вы обычно на рынке покупаете или в супермаркетах? Ну, на рынке, но ну, у своих людей, которых я знаю, которые выращивают сами ну, не непос... вы по... Ну, естественно. Неякисными. А почему так? Государство запитайте, чему так. Ну, Вони таких не едят, как мы ему. Мы, пенсионеры, шукаємо де то чтобы дешевше, чтобы прожить, а они про це же не думают. Да. А почему так? А потому что у нас нет качественных продуктов, абсолютно. Ни одного? Э -э я считаю, то, что нам, нам дают, мы не имеем их. А вот детское питание, как вы думаете, оно качественное? Точно такое же, как и взрослое. А почему так, так дорого стоит? А потому что люди на этом наживаются, больше ничего. Я вообще с деревни, и мне я своими продуктами питаюсь, не вот супер. А вот если в магазине вот покупаете? Магазине, ну в принципе я покупаю, скажем так, в хороших супермаркетах, меня все устраивает, так что жалоб пока нет. Ну как сказать, качество на данный момент я же говорю только то, что сам вырастил на своей грядке своими руками, а то, что в магазине на сто процентов не можно быть уверен. Но по другому. Как вы думаете, цена оправдывает качество? Цена, честно говоря, завышена, конечно. Я не знаю. Во всяком случае, где-то на той неделе мы взяли, там, да, не ставри, да, как она, в общем, по 9 рублей, сардины, что ли, отравились. Не то, что удовлетворительно, еще хуже, чем удовлетворительно, очень плохо. Почему так? Почему так? Наверное, не знаю. Природа, воздух, вода. Я знаю, что, что это экологические проблемы. Я считаю, это экологические проблемы, да. Ну и плюс еще то, что недобросовестные производители обманывают нас со страшной силой. А вот как вы думаете, цена оправдывает качество? О, не, боже вас упаси. Я уже диабет заработала. То есть нельзя, это нельзя, вообще ничего есть нельзя. То, что продается в магазинах, это уже... Во-первых, я хотела рыбу купить, пришла рыба настолько плохого качества, а цена бешеная. Ну разве можно так? Так нельзя так нельзя. Жить, так, как говорил Варухин, так жить нельзя. Продукты питания я беру с базару, молодые человечи. И, и, разумеется, стараюсь брать у людей. Того, что на супермаркеты и на это у меня очень мало надежды. Верка столица. Скажите, пожалуйста, как вы можете оценить уровень продуктов питания, которые потребляете ежедневно? Плохой. Но дело в том, что я практически все питаюсь с базара, поэтому именно натуральное. У крестьян покупаю. Поэтому я считаю, что я нормально питаюсь. Питание, которое потребляете ежедневно? В основном домашнее. Это... Домашнее. Собственно, да. да. Магазинам как бы... мы не доверяем. Нет, магазинам нет. Страсть, короче, но подозреваю, что бывает всякое. Да нет у нас хорошего уровня питания. Почему? Почему мы ищем, ходим на рынки, ходим какие-то американские программы, которые присылают нам продукт качественный? Поэтому очень трудно питаться сегодня в нашей стране. А как вы думаете, почему Качество так? пи... Почему? Потому что народ у нас, ну как сказать, бессовестный. Воруют хорошие продукты, кладут плохие, и поэтому народ потребляет очень плохую пищу. А как вы думаете, цена оправдывает качество? Конечно, нет. Цены растут с каждым днем, не хочется в магазины ходить. Это слава богу, что у меня муж по рынкам ездит. Я берегу свои нервы. Спасибо большое.